Студії від першої особи Ольга Ткаченко. Сьогодні у нас в гостях унікальна в світі спорту Людина. Олег Бойко, заслужений тренер України, багаторазовий чемпіон України з бейсболу. За значний прогрес, який було досягнено вихованцями тренера, Олега Бойка кілька років тому було визнано кращим тренером Європи. Наразі Олег Бойко є тренером збірної країни з бейсболу та лишається наставником е гравців у рідному Кіровограді. Розкажіть, будь ласка, про відкритий чемпіонат області з бейсболу. Кому он был и кто в нему брал участие, как он Уже много лет мы проводим предсезонный турнир в памяти Колодецкого. Вячеслав Колодецкий работал заместителем начальника областного управления спорта и очень много сделал для развития бейсбола и softball в нашей области в конце 90-х годов. После его скоропостижной кончины был учрежден приз его памяти и за эти Годы к нам приезжали много команд с ближайших ну, соседних стран. Цель этого турнира, в принципе, увидеть игроков в такой предсезонной подготовке, то есть до начала официальных игр, официальных чемпионатов своих стран. Поэтому основное преимущество турнира это хорошая погода, наш стадион и в принципе такая достаточно гибкая формула. Но, к сожалению, после нескольких таких лет, скажу, когда испытывали команды довольно большие сложности не только у нас в стране. И сейчас с обстановкой политической вокруг именно проведения каких-либо спортивных мероприятий для этого региона э, приезжает все меньше и меньше. В этом году была только одна киевская команда. Хорошо. А что? остальные, остальные были наши кировоградские команды, э, в принципе, две. А третью мы сделали такую сборную молодых талантов. Это ну, игроки, которые, так думаю, подают большие надежды в бейсболе. Это, ну, там были игроки из Украины и из Молдавии. Кто таки выиграл это Обычно мы как бы не заморачиваемся, кто выиграл, но почему-то чаще всего выигрываем мы. На моей памяти по мы отдали кубок только один раз. И поэтому даже награждение проводим одинаковыми кубками, что в принципе, чтобы подчеркнуть, что для нас все равно, неважно на этом этапе, кто выиграл, кто проиграл. Выиграла Кирилл команда. Ми знаємо, що ви, буде, що ви представляєте своїх гравців на більш масштабних рівнях, ніж Україна і так далі. Чи буде цього року виступати команда на Кубку Європи? Даний турнір був одним із етапів, самим ранним етапом підготовки, до найбільш, мабуть, відповідальному турніру в цьому році для нашого клубу – це участь в Кубку Європи. Кубок Європи – це як Ліга Європи в футболі, це другий по значимості європейський турнір. И мы впервые, наверное, будем участвовать в нем. Он Такое деление они сделали совсем недавно в Европе. Будет проводиться он в городе Руан во Франции. И соревнования достаточно ответственные. И сейчас все направлено на подготовку к нему. Я как команда там пытается пройти? КНТУ или Сергат. Наш богаторазовый чемпион и участник европейских кубков. А че, знаете, там же вообще за Украину будут ехать и еще команды? В прошлом году э, участвовали две украинские команды в Европейских кубках. Одна участвовала в Лиге чемпионов, то есть на самом верху, а другая участвовала в квалификации Лиги чемпионов. И это была также кировоградская команда с Дешево Диамант. В этом году такой возможности нет. А, какие планы на майбутнее Спортсмен, у спортсменов, конкретно вас, как тренера, светит бейсбол, Украины и так далее? Мы развиваемся, на мой взгляд, в, в, в нескольких сразу направлениях. Одно из них, и которая самая приятная, и в чем и состоит, собственно говоря, моя работа, это постепенное, постепенное полномерное развитие игроков и команд. И это очень приятно, мне кажется, что мы движемся в позитивном направлении. Другое, мы участвуем в таком процессе, как популяризация бейсбола, и думаем о том, чтобы в это тяжелое для страны время все-таки развивать спорт и развивать его шею, привлекать их наибольшее количество и молодых людей занятий в спорта. И третье направление, ну, наверное, не последнее. Мы думаем делать наш бейсбол современным и делать его лучше. И, мне кажется, и тут нам удается. Насколько бейсбол користуется опытом на Кировоградщине? Чи богатого молодых спортсменов, которые бы хотели увидеть до сбирной, просто сыграть в команде Кировограда? Просто сыграть в команде, наверное, много спортсменов, а войти в сборную это очень, очень непростое, непростое дело и тяжелый труд. Могу сказать, что по ныне существующей системе оценки спортивных результатов, которая предлагаются министерством спорта, ну, нашим профильным министерством, то Кировоград один из лидеров в этом отношении, то есть в киров... бейсбол один из лидеров в Кировоградской области. То есть мы поставляем огромное количество зачетных очков для Кировоградской области в таблице спортивных достижений. За час вашої роботи, я думаю, випустили основне покоління гравців у бейсболі. Можливо, хтось із них досягнув таких вершин, про які варто було би знати в якості мотивації для інших гравців? Що таке можна досягнути, таких висот? У бейсболі... Кстати, я так столкнувся, що, виявляється, об цьому і мечтають у будь-якому тренуванні, у будь-якому виді спорту. Дуже цінніться спортивне довголіття і Прошлой осенью у нас проводился такой памятный турнир. Мы проводили его ну, с целью шанования 20 речи с того года, когда первый раз победили в чемпионате Украины. Приглашали ветеранов, кто были. И в принципе увековечили три номера игроков. Они на стадионе там. Их номера заняты теперь. 55, 36, 77. Это три игрока, которые были в первом, наборе, в первом составе чемпионском и играют до сих пор. И я Я думаю, що це відличний примір. На таких людей yeah. варто рівнятися, так? Да? Ну і завершимо нашу розмову таким питанням не зовсім з бейсболу. Щороку ви збираєте журналістів на стадіоні і навчаєте азам бейсболу. Чи плануєте проводити це постійно? Можливо, ще когось запрошуєте як журналістів. Да, это отличная идея. И началась она, кстати, не от нас, а от американской организации «Корпус мира», которая имеет своих, своих добровольцев по всей Украине. Идея такая – провести, возобновить этот турнир. Два года он не проводился, не было этих добровольцев в Украине. да и нам было не до этого, честно говоря. Но очень приятно, когда люди, особенно журналисты, приезжают, с азартом играют. И мы не обучаем их, мы просто предоставляем возможность играть и возможность посоревноваться. И это работает, захватывает всех и все становятся фанатами нашего вида спорта. Мы, безусловно, думаем это сделать. И наилучший вариант, наверное, сделать перед регулярными чемпионатами Украины, то есть официальным туром чемпионата Украины. Я думаю, и журналисты смогут остаться или посмотреть наши игры, поучаствовать сами. Знаєте, я також була на такому один з днів журналіста, то мені дуже сподобалося, такі це дійсно працює, дійсно мотивує і заохочує до роботи. Дякую, мені дуже було приємно, що чтобы... ви були. Дякую вам величезно за розмову і за цікаві розповіді про світ бейсбол. Бейсбол у Кіровограді розвивається. Більше того, Кіровоград є одним із провідних місць у цьому виді спорту. Адже завдяки таким людям, як Олег Бойко, спортсмени приходять в бейсбол, тренуються і досягають нових висот. С вами была первая электронная газета, Залишайтеся с нами.